Привет, девчонки! Привет, мальчишки! Сегодня выразить свое удивление, восхищение, загадочность кошачьей натурой я, Кристина, и я, Максим, решили использовать стихотворения разных писателей, а также и стихи детей. Мурчащее, пушистое, прекрасное создание. Давно коты и кошечки нашли свое призвание. Милейшие животные, пришли они в наш дом, и тут же беззастенчиво они остались в нем. Вы со мной знакомы близко, я приветливая киска, кверху кисточки на ушках, когти спрятаны в подушках. Мяу! Чистоплотно, аккуратно, если гладят, мне приятно. Не таю своих привычек, я люблю мышей и птичек. Мяу! В темноте я зорко вижу, понапрасну не обижу, но дразнить меня опасно, я царапаюсь ужасно. Мяу! Познакомьтесь, это Мурка. Мурка стройная фигурка, кошка необычна и очень симпатична. А вот это Барсик, он большой проказник, кот ужасно умный, хоть порой и шумный. Коты, они все веселые, они все усатые, веселые, мохнатые, и в сказках дети знают, их любят, уважают. Усатые, мохнатые, веселые коты. Знаменитых котов великое множество. Все дети и взрослые знают и про неотразимого кота в сапогах, и про домовитого кота Матроскина из деревни Простоквашино, и про верного своему долгу кота Тома из мультсериала «Том и Джерри». Ребята, что вы знаете про кошку? Все, наверное, понемножку. Кошка первой входит в дом и живет подолгу в нем. То мяучит, то играет, то куда-то удирает. Исчезает далеко, а когда придет обратно, то из блюдца аккуратно пьет сырое молоко. И погладить разрешает, и работать не мешает. Половицей не скрипит, а ложится за подушку. Что-то нежное на ушко скажет шепотом и спит. Вот такое чудесное стихотворение написал Владимир Приходько. Действительно, большую часть времени кошки могут отдыхать. Взрослые коты и кошки спят примерно 16 часов в сутки. Коты не любят спать в углу, ни на ковре, ни на полу. Места, достойные кота, диван, кушетка и тахта. Вот так. Кристина, а ты знаешь, почему кошки мурлычут? Чаще всего они мурлычут, когда у них хорошее настроение. Интересно, но ученые до сих пор не разобрались, как мурлычет кошка. Считается, что происходит этот процесс благодаря сокращениям гортанных мышц и подачей туда воздуха. Звук мурчащего кота – самый мой любимый звук. Это вам не тра-та-та, это вам не стук-стук-стук. Я печалюсь от бам-бам, часто хмурюсь от бум-бум, создающий жуткий шум. Если вдруг заметит кот, что печален я и хмур, тотчас песню запоет под названием «Мур-мур». Ребята, за домашней кошкой важно правильно ухаживать, чистить ей зубки, глазки, подрезать коготки, правильно кормить и вовремя убирать лоток. Также домашнюю кошку необходимо регулярно расчесывать. Говоря про внешний вид, нужно брать пример с кота. Правило котов гласит: первым делом чистота. Говорят, что умываясь, намывает он гостей, но при этом вычищает ссоры, грязь из-под когтей. Кот отменно аккуратен, даже сидя на трубе, пыли, сажи или пятен не потерпит на себе. Как он ловко без расчески водит языком по шерстке, моет лапки, моет грудь, чисто, а не как-нибудь. Шея вымыта и морда, прямо как у джентльмена, и с осанкой важного лорда кот разгуливает гордо. Вот что значит гигиена. Мяу! Ребята, что кошки могут пить очень мало воды, а в холодное время могут не пить и вообще. Если питаться сырым мясом, дело в том,
что эти удивительные животные берут воду из пищи, когда она достаточно влажная. Кто знаток различных блюд и еды ценитель, любит вкусную еду. Кто поесть любитель, их гурманами зовут или гастрономы. И такие есть у нас, 4 их в доме. Мурка любит молоко, Сонька же сметану, Тимка сладкий творожок. Васька хитрый самый, он молочного не ест, лишь мясное любит. Рад он, если у него колбаса на блюдце. Невозможно, неважно что, сосиски или сардельки, сервелат. Блюду Васька мясному очень рад. Он, видать, мясной гурман или просто хитруган. Стоит отметить зрение, так как они имеют очень высокую светочувствительность, что дает возможность хорошо ориентироваться в темноте. Большая часть кошачьих является ночными животными. Их отличное зрение является необходимостью для ловли добычи. У детского писателя Самуила Маршака есть такое стихотворение: «Глаза у кошки в темноте горят и освещают темные дорожки. В ночном саду ходить без фонаря кому-то страшно, но ей ни крошки». Мы узнали лишь о некоторых особенностях этих таинственных существ, о том, как ухаживать за кошкой и как правильно содержать ее в домашних условиях. Вы можете прочитать в журнале «Тошка и компания», «Веселый зоопарк», «Родная природа» и в другой специальной литературе. А сейчас несколько интересных фактов из жизни кошек. Вас ждет рубрика «Усатики-полосатики». В мире насчитывается более 500 миллионов домашних кошек. Кошки в основном правши, а коты в основном левши. Интересный факт: 90% людей правши, а оставшиеся 10% левши, и они в основном мужчины. Кошка не может спускаться с дерева вниз головой, потому что все когти на ее лапах направлены в одну сторону, так что кошкам приходится спускаться с дерева вниз головой. У взрослых кошек 30 зубов, у котят 26 временных, которые выпадают к 6 месяцам. Отпечаток носа кота схож с отпечатком пальцев у людей, то есть у каждого животного, но он индивидуален. В среднем кошка имеет 12 усов с каждой стороны морды. Кошки могут производить до 100 различных звуков, а собака только 10. Ученые установили, что кошка различает разные вкусы: соленый, кислый, горький, а вот сладкий вкус почти не чувствует. В среднем кошки живут от 12 до 15 лет. Но главный подвиг кошек – спасение людей и от домов, от мышей и крыс. Мы надеемся, ребята, что сегодня вы узнали много удивительного и интересного о наших кошках. И мы думаем, что вы будете с большим уважением относиться к ним. А новые знания пригодятся вам в воспитании ваших маленьких питомцев. Ах, как много на свете кошек, нам с тобой их не счесть никогда. И живут они рядом с вами, и пускай же так и будет всегда. Пусть они счастье в дом всем приносят, пусть мурлыкают по утрам. Молочка пусть они у вас не просят, и подарок судьбы будут нам. А на сегодня все. До новых встреч!